Поздравляю поздравляем нашу команду, всех работников и всех, кто имеет отношение к клубу, президента, тренерский штаб, футболистов и обслуживающий персонал с этой победой. Нелегкая игра была предстояла нам, то есть один из лидеров чемпионата. Вот, молодая команда у нас постарались нейтрализовать сильные стороны соперника. Знали, что играет команда хороший комбинационный футбол. Вот, постарались им не дать использовать их скоростные качества, быстрый переход из обороны в атаку, особенно после стандартов у них у их ворот. Вот, и использовать свои моменты, те, которые у нас возникали. К сожалению, конечно, мы могли забить еще ряд моментов ворота Александрия. Ну, не удалось. Спасибо, что оба так закончилась. Хорошая нервная игра. Ребята очень переживали. И поздравляю их с победой. Спасибо им. Спасибо. Сдалось, что Хабленко почувствовал себя иначе в своей не выполнил задачи на матч. Нет, абсолютно. То, что мы от него просили создавать глубину атаки, просили получать мячи в зонах и оттягивать и двух центральных защитников на себя, он все абсолютно выполнил. Просто уже то объем работы, которую он выполнил, он уже подсел. Соответственно, нужно было немножко свежего игрока, чтобы давление на этих двух центральных. Вышел Фомич, не все так у него получалось, но результат налицо. Все ребята, которые у нас есть, спасибо им большое за это. Все спасибо. Вопросы.